Всем огромный привет, товарищи! Вы на канале Милы Френо. Сегодня я получила вот такую вот фотку. Это фотка моей будущей собаки, потому что я очень хочу, чтобы она у меня была. А это мой лист желаний, помните? Ну вот это у меня уже сбылось, потому что я наконец-то зубки сделала свои, поэтому мне нужно заменить эту фотку. Но единственное, что здесь эта фотка, она какая-то маленькая, поэтому я решила просто ее... Может, ее вот так просто вставить и все? Сработает? Если просто вставить. Ну, я имею в виду, само желание, это сработает или нет? Ну, тогда я вот сюда ее поставлю. Главное, что ты его ежедневно Все. видел. Да, оно здесь. Пойду обратно повешу возле компьютера. Вот так. Джеймс, скоро ты у нас будешь. Нифига себе, смотрите, какие куски града прямо сыпятся, смотрите. Офигеть! А ты только одежду занесла. Офигеть! Я собиралась на море. Хорошо, что мы на море не пошли. О, смотри, там все сносит нафиг. Офигеть! Ой, блин! О, смотри, что делается. Куски, смотри. Блин, у меня вся... 5-градусную жару. А собрать не надо? Надо и быстро. А что, красиво, ты как девочка прям. Ну, смотрите, она худенькая, хорошенькая. Ей все платьички идут. Ой, блин. Сколько ты весишь сейчас? 47 килограмм. Она на 4 килограмма поправилась, поэтому. Всегда, блин, мы пошли в Макдональдс покушать, а в результате все с покупками. Я себе купила длинное голубое платье такое, офигенское. И короткое белое. И еще одно красное. Это Ирка мне посоветовала. Короче, блин, в Макдональдс мы сегодня не пойдем, получается. Не, пойдем же в Макдональдс. Пойдем. Знаете, кого больше всего знаешь? Это его. Он уже в этих магазинах, он просто уже не может. Понимаете, он говорит, когда же это все закончится? Ирка, давай заканчивай. Ирка во французском Макдональдсе. Смотрите, будет вкусно. Ой, пардон. Я никого не двинул. Номер 5, s'il vous plaît. У нас 5 номер. 5 номер, это счастливый. Вот, значит, мы будем счастливы. Я тебе подаю. Понял? Смотри. Сервис какой, блин. А мой бутерброд они сказали принесут. Что принесут? Мой бутерброд. А, они даже приносят. Конечно. Садитесь, пожалуйста, господа. Так она здесь периодически. Она здесь в какие-то дни это ярмарка. Там, по-моему, 3 или 4 дня в неделю здесь ярмарка. Давайте вот так перейдем дорогу. Короче, мы решили не ехать на Лиринские острова, потому что ветер. Но когда мы приехали в Канны, я хотела их в один замок тут сводить, то решили все-таки давайте, так как мы возле порта, мы сейчас пойдем туда посмотрим. Если идут корабли, то мы сейчас на остров поедем. А если не идут корабли, значит мы не поедем на остров. Все просто, товарищи. Это Тубзак. Вот, это Тубзак, видите. Надо заплатить что-то 50 центов, по-моему. Точно, вот с туалета вы еще не фоткали. Надо заплатить 50 сантимов, и эта огромнейшая металлическая дверь откроется. И еще 5 евро, чтобы выйти. Водичка, да, можно взять помыть руки, например, после Макдональдса. И еще что нашла, это ныряние под воду с фотками там и прочее, начиная от 35 евро у них здесь. Но я бы хотела именно в клуб записаться, и чтобы это на протяжении года делать. А то не заплатить там 35 евро, нырнуть разочек и все. Я бы поныряла как бы на протяжении года, поснимала. Тем более у меня GoPro-шка, она идет где-то до 2 метров, по-моему, можно с ней опускаться в воду. Я бы вам рыбок поснимала. А пока только эти, что это у нас? Кораблики вам поснимаю, давайте. Революцион из Монако, революция из Монако. Вот это как называется? Итак, из Ниццы. Мустанга. А вот это вот Шамад из Бандоля. Офигенская тоже. Огромная, главное, такая. Кстати, в Каннах паркинг стоит дешевле. Паркинг для бато, для кораблей, он стоит намного дешевле, чем в Монако. Ну и места здесь малюсенькие. Кораблики сегодня ходят, мы взяли билетики, сейчас поедем на Лиринские острова. А у меня тут блогер рядом, смотрите, тоже ходит, снимает. Это он тоже блогер, наверное. Но на самом деле тут группа туристов, и я посоветовала им, давайте, говорю, постоим лучше, но пойдем уже. Смотрите, видите, они с флажком желтеньким.
Это группа туристов, и они, скорее всего, все с нами поедут. Поэтому ломитесь, становитесь вот тут первыми и стойте. Все, мы заняли место. Заходите, сразу проходите корабль и садитесь вот тут. Вот здесь садимся? Да, Что, не впереди. на второй этаж? Или на второй Да, этаж? ну, не, можно на второй этаж, но там скучно. А тут вот прям ты, получается, как будто корабль ведешь, понимаешь? Ну, смотри, вот можешь вот сюда вот встать, в эту штуку. Знаешь, как Хорошо, прикольно. договорились. Вот. Поэтому я предлагаю все-таки, чтобы мы здесь сели. Слушай, это зад или перед будет? Перед? А это перед, наверное, да. Перед. Потому что там тоже есть терраска, я видела. Ну, видите, смотрите, вся эта куча туристов, они сюда пришли. Вот если бы не куча туристов, нас было бы 3,5 человека. Ари, поднимайтесь, он говорит, впереди закрыто, он потому что, говорит, слишком много волн. Типа не может заходить. Давайте я внутри быстро покажу. Вот он, этот кораблик внутри. И вон видно внизу, смотрите как. Видите, воду видно. Вот, здесь куча мест, но мы идем все наверх. Молодежь уже в курсе, как бы, и все ломятся наверх, потому что палубы закрыты. Вот тут берите места, вот тут. Вот здесь? Вот тут. А знаешь почему? Почему? 1, 2, 3, 4, allez. Так нам будет вид. Так нам будет вид хоть какой-то. Хоть мы и сзади, и еще волны будут, поэтому, наверное, снимать особо не буду. Ну, короче. А ты ездила уже на Леринские острова? Первый раз? Я думала, ездила. Вот это вот и является, да, минусами и плюсами. Когда ты живешь в Каннах, и казалось бы, порт, вот он прямо у тебя под домом, а тебе в голову приходит раз в год проехаться, хотя у тебя есть такая возможность. А люди первый раз. Вот. Все нам Bah si, t'as le прикрыли. droit de t'asseoir alors. А это не сиденье. Они, по-моему, Attention, il y a trop de vagues, hein, et en plus, ça, c'est pas les sièges. Ça fait rien. Oui, ça mouille grave. C'est pas grave. Ça rafraîchit. Ah, ça va trop mouiller, hein. Тут просто меня французы просто оккупировали со всех сторон. T'as oublié le caviar. Caviar en France? Ah non, chez nous, oui, il y a de caviar, effectivement. Mais chez vous, il y a plus de choses. On a juste caviar et de vodka, mais vous avez foie gras, vous avez champagne, rosé, rouge de Bordeaux. Après, Le boudin blanc qui est très réputé. ah bah moi j'aime bien le boudin rouge avec des pommes. Le boudin blanc, c'est très Oh, ça c'est magnifique, celui-là. Ouais. escargot. Escargot, ah oui, escargot. Les huîtres. Ah, écoutez, j'étais à Île-de-Léron et j'ai mangé à 11h les huîtres avec du vin blanc. À 11h. Ça, c'est un truc de dingue. Voilà, Cancale. Pardon? Cancale en Bretagne. Concal à Bretagne, c'est quoi Cancale. Concal? Saint-Malo. À côté de Saint-Malo. Mais c'est quoi Concal? C'est un port, hein. Oui, ok. Beaucoup d'huîtres. Hey. Énormément d'huîtres. Ah. Très bonnes. Ah, bah je vais aller. Il y a quelqu'un qui parle. Вот, видите, мы даже видим это... Кого? Пилота видим. И кучу путешественников французов. Я здесь нашла таких классных французов, они приехали из Шампаня. А мы уезжаем из Канн. Mais si, ça existe en 2 fois plus petit. Mais pratique, ça tient pas de place. Oui, voilà. Они говорят, а поменьше у тебя нету камеры? Я говорю, это уже самая маленькая, хотя есть еще в 2 раза меньше, чем моя. Et on n'entend rien. Ари! Ваня, как всегда, счастлив. Аня, надо же улыбается. Et on a un guide avec Мы еще на гида попали. Trop bien. Ah là, tu vas digérer. C'est un reportage pour qui? Pour moi. Au moins, si le bateau est cool, on a la dernière image. Я говорю, даже если сейчас корабль потонет, по крайней мере, у нас есть последние снимки. Мы приехали. Merci beaucoup, bonne journée. Bah, à tout à l'heure, peut-être. Нет, на нижней палубе никого-то и не было.
судя по Ага, только пару человек на палубе было и все. Никто не захотел внизу ехать, все захотели наверху. Как вам водичка? Цвет водички. Зелененький. Ага. А когда там проезжали, видели, там начал вот такой Да, вот белый цвет прям воды. Только ветер, конечно. А вот это вот, смотрите, вот это школьники занимаются. Я видел, они, кстати, плывут, я думал, самоубийцы, одна лодка такая, прям. Не, они на парусниках катаются. И эти на были парус. на байдарке. возили Тео? Втроем в одной этой. как Да, здесь байдарке. был. Только они на другой. Здесь их два острова. Мы приехали на остров Святой Маргариты. Вот здесь вот находится замок Железной Маски. Но мне кажется, на камеру ничего не слышно, потому что ветер, правда? А они на другой. Давай. 3, 4. А когда на море качка и бушует Я ураган, хотела сказать, приходи ко мне, морячка, я тебе любовь отдам. Давай какую-нибудь тюремную споем песню, типа там. Когда будете в тюрьме, там вот там есть А, точно, пойдем в эту. А я не пойду туда, я уже там была. голуби летят над нашей. Голуби летят над головой. Над нашей Или как? крышей. Над нашей крышей. Зоной. А крыши давно у нас Да, зоны. нету. Смотри, как видно, как облако над городом. Да, аканы вон они там. О, еще один кораблик сразу приплыл откуда-то. Видишь, чай? Господа, здравствуйте. Мы пришли в замок, где сидел человек в железной маске. Он сидел здесь. Но это не он. Это просто девочка какая-то бежит и мальчик. И совершенно без железной маски. Чего-то ползет. Давайте дальше подниматься. Я вам вид покажу. Вы вид увидели. Вы еще вид не видели. Сейчас покажу. Вот туда идите на вид. Gérard. Gérard. Bouchard. Pardon? Ah bah très bien. Et vous? Allez, on continue la promenade. Я узнала, что его зовут Жерар, когда мы были в этом, как это называется, когда мы на корабле были. И он вообще не удивился. Мы его встретили на острове. Я говорю: привет, Жерар. Он такой: о, как дела, курочка? Он мне сказал. Так, а это что у нас? Это типа тубзак такой. Не, на самом деле отсюда видончик такой. Тарарарам, море! Ну как теперь вид? А там вообще офигенский вид. Но туда, если вы хотите подниматься, поднимайтесь, я не пойду. Ну, в замок. Ну, потому что я 100 раз уже там была, и опять платить деньги, чтобы опять туда идти мне. Конечно. Чтобы посетить тюрьму, там, но видоны оттуда офигенские. Потому что еще выше ты. А это не для слабонервных, смотрите. Тиринь, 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 тиринь. Я думала, он меня скинуть хочет, дедок этот. Не, он просто убежал. Вот так. А я нашла кучу странных людей с такими же косичками, как у меня. Кстати, все. Понимаете? И еще я нашла одну какую-то странную пушку. Я так понимаю, что это чтобы стрелять. Вот, ну, когда-то стрелять. Сейчас больше уже не стрелять. Но можно, например, на ней посидеть, держать за вот эти кнопочки и стрелять. Как? Наверное, как-то вот сюда они. А, не, она декоративная, наверное, да? Или можно эту штуку открутить, например, засунуть туда порох, да? И она как стрельнет прямо в желтую вон в ту штучку. И в продавца билетов, например. Как стрельнет раз. Вот отсюда, смотрите. Бу-бу. Короче, мы можем зайти, мне кажется. Смотрите, мы нашли что. Даже не поверите, что это. Может, руки сначала помыть? Ну или потом. И после этого, да, открывается, смотри. Мы на кладбище. Заходите на кладбище. Боишься на кладбище заходить? Ой, да ладно, они уже давно умерли. Сейчас я скажу даже в каком году. Здесь какие-то графы. Смотрите, фотографии их даже тут есть. Этих французов, которые здесь умерли. Здесь вся семья похоронена. И даже писали раньше год. В 1930... А, нет, в 1938 она родилась. Вот. А здесь, получается, Мари Гишар, которая была замужем за
Альбертини. И она умерла на острове Сан-Маргарита 16 августа 1900 года, в 43 года. И написано «L'âge de 43 ans», то есть в 43 года. Но что-то как-то они за могилками не очень ухаживают. Там какая-то братская могила. Вот тут «Souvenir français à la mémoire de 6 militaires de 78 des lignes victimes de la guerre 1966». Ну, это, короче, в память о французах, о 6 солдатах 78-й линии, жертвы войны 1870 года. Вот. Вот этот памятник. Поставили его в 1894 году. Ну, тут еще куча людей. А человека в железной маске в воде похоронили. А, ну они же его без имени похоронят, наверное. Мы же до сих пор не знаем, кто это был. Вот здесь вот Иснах Мишель в 1942 году умер. Здесь тоже в 1923 году умер. В 1913 году умер этот человек. А тут вот, тут какие-то заброшенные уже могилы, уже даже непонятно кто. Смотрите. Вот тут даже уже не написано, кто это. Какой-то Женот Бикай. Ой, его даже фотка есть. В курточке такой. Молодой совсем был, смотри. Надо посчитать, сколько ему лет было, потому что 89 минус 33 сколько? 56. 56, ну вообще молодой. Жених ягодица. Вот еще какой-то, но здесь ни имени уже нету, ничего. Разбитая такая могила. Ну, это уже совсем старый. А вот это вот новое, да? Смотрите. 92-99 год, кстати. Вот это вообще... А, здесь дырочки, мне сейчас плохо станет. Дырочки-то. А это в 2001 году Жан-Мари Арто, который здесь умер. А вот это тоже Наталья Кристиан и Маталья Пьер. А, они, видимо, братья, потому что у них фотки здесь, смотри. Вот они. Ну да, один в 92 году, другой в 99-м. Но это совсем молодая могилка, прям видно. Ну да, вообще у них очень маленькое кладбище, потому что здесь что-то 4 дома, что ли, здесь есть. Надо выйти и закрыть. Длина острова составляет 3200 метров, ширина 900 метров, по кругу 8000 метров. И это 170 гектаров этот остров. Мы уезжаем, а у меня башка заболела. Капец как. Как будто с носа что-то, короче, идет. Если я наклоняю голову, то у меня вот тут вот какой-нибудь синузит. Короче, сейчас приедем домой, мне шишку доктора вызовем. А пока что-нибудь интересное я вам покажу. Сейчас, по идее, он должен развернуться. И мы станем впереди. До этого был типа мы сзади, а на самом деле мы все впереди. Смотрите. Смотрите, куда я иду. Подождите. Вот. Парам-папам. Парам-папам-папам. Парам-папам. На-на-на. I see you. Типа Титаник. А у меня зрители здесь появились. Смотрите, я на этой штуке впереди всех. Впереди планеты вся, так сказать. Ага! Эй!
Одну Ира зовут, вторую Мила. Твою мать, блин! Я внутрь, вы как хотите. Смотри, вон он валяется. Ну как? Свежо. Свежо. Мы, короче, с ног до головы просто мокрые. Но внутри уже нет смысла оставаться, мы уже почти приехали, смотри. Подсохло хоть немножко. Ну, одна немножко, да. Одна штанина у нее вообще полностью мокрая. А у тебя тоже мокрые штаны? Ты тоже намочился? Ну ладно, мы приехали. Пока будем идти к автобусной остановке, мне кажется, вниз, чтобы спускаться, и видно. А здесь нету, потому что их кабинки круглые такие. И если ты вниз спускаешься, то ты как бы под водой плывешь. А это я не знаю, зачем сделали. Ну, что-то долго они спускаются. Вечерняя обстановка в доме. Жюльен сказал так. Так. Вот. И Жюльена, столовка работает на полную мощность. Вот. Он тут какие-то кабачки, вон, смотри, нажарил. Много. Здесь у нас находится лимон зеленый. Здесь у нас находится... Опять забыла, как это назвать. Нет. Жан-жамбро. Этот, его, имбирь. Имбирь, вот. Здесь какой-то базилик. А здесь он делает тунец в сезамовых семечках. Видите, какой молодец. А мой доктор так и не приехал. Хотя мы ему звонили когда? В 6 часов. А он до сих пор не приехал, мой доктор. Сейчас вам покажу, что делают девочки. А что вы делаете, девочки? Мы пальцы выгоняем, которые приходят, нас мучают. А еще, смотри, как можно его откусить, когда он нас мучает. Смотри. Ну-ка. Ну и последнего мальчика вам сейчас покажу. А ты у нас смотрит библейские истории. Ветхий Завет смотрит. Кстати, на русском. Языческие племена вы победить должны. А еще показать вам, что я начала носить длинные платья. Вот такие. Сегодня у меня голубое такое платье, но я еще купила красное. Я его одену завтра на свой день рождения с красными серьгами. Вот такая мадама с косами. Где доктор? Где он? Мне плохо. Вкусненько, да? Ой, как вкусненько. Папа нам приготовил вот такой вот тунец. Он приготовил с сезамовыми семечками и под сезамовым маслом. Он говорит, что это называется кунжут. А у нас это называется сезам. Вот, кабачки жареные и рис. Скажите всем пока-пока, потому что я больше снимать не буду. Пока-пока. Подожди. А, они вино, подождите, они вино красное пьют. Это вообще просто. Давайте. Пока-пока. Увидимся завтра. Надеюсь. Да, чего ж ты была красива, я твои целовал колени и судьбе говорил спасибо. Какая хорошая песня. Давай еще какую-нибудь русскую. Дети там ничего не Они обычно когда Он прислал, он сказал, что он отправил это видео доктору моему.